Я рос сквозь ненависть родительской заботы, сквозь пьяный сброд бесчувственной родни, и наблюдал, как нежели кого-то в объятиях света, доброты, любви. Я рос под взглядом беспринципных фурий, учителями называя их. Они своих любимчиков тянули, при этом унижая всех других. Я рос в борьбе с жестокостью вселенной, и много раз я был весь в синяках, сопротивляясь этой тьме безмерной, я оставлял рубцы на кулаках. Я рос сквозь боль из вечных издевательств, сквозь злобный смех и подростковый гул. Преодолел я череду предательств, со мной остался только лучший друг. Я рос сквозь смерть, висящую на древе, петля его сожрала навсегда. Остался я один в этой вселенной, и друга нет, оставил он меня. Свой аттестат я получил заранее и не пошел потом на выпускной. Мне не хотелось видеть этих тварей, что год за годом ели разум мой. Одни из них бесчувственно смотрели, другие издевались без конца, но виноваты все на самом деле, и виноват, конечно же, я сам. Я рос сквозь универово тартюство, гордыню педагогов-стариков. Любовь моя не разделила чувства, и кошельком ее привлек другой. Я рос во тьме, читая Канта, Ницше, Платона, Шопенгауэра, Камю. Но я хотел подняться выше, выше, не рассказав об этом никому. Песками времени страницы опадали, и осыпался мир в моих руках. Со временем избрал я понимание своей звездой, что вижу я во снах. И написал десятки я романов, сейчас уже по 1000 стихов. Трактатов философских есть немало, до публики мне только далеко. Я рос сквозь холод роботов издатель, сквозь безразличие авторов других. Я претерпел 100 000 надругательств, пытаясь просто опровергнуть их. Я защищал свои слова, идеи, но слушал след, молчи уже, гордец. Не истину я нес, а лишь сомнение, не требовал треножник, не фалес. Я рос сквозь лозы красных и шипастых, как леска острых режущих волос. Мне показалось, что маячит счастье, но это был удильщик моих грез. И что же, вырос, не склонюсь, не сдамся, вселенной, людям спуска я не дам, продолжу круговерть в кровавом танце, по камню строя осьминожий храм. Не подчинюсь я догмам института и не поверю вашей болтовне. Надеть хотите на меня вы путы, а я хочу освобождать людей. Я рос во тьме, отброшенный, забытый, питался тьмой, питался вашим злом. Но я не злой. Пусть полотно событий меня в картину Босха занесло. Я рос сквозь ненависть родительской заботы. Я рос сквозь жертву собственной любви. Я наблюдал, как нежели кого-то. Меня же нежели лишь слуги сатаны. Если я вас чем-то не устроил, то, боже мой, прошу простить меня. Я, господа, быть может, недостоин. Но разве в этом лишь моя вина? Я все равно стремлюсь понять любого. Хоть это... Этого так просто не достичь. Я не спешу себя назвать героем. Я не слагаю безупречных притч. Я рос во тьме, но дотянулся к свету. И я не говорил, что в чем-то прав. Я рос во тьме, но не жалел об этом, лишь укрепляя тьмою этой нрав. Песками времени страницы опадали, на этот раз написанные мной. Я не хочу искать им оправдания. Они и так прошли сквозь эту боль.